Отменить податки и сократить количество чиновников – в такую основную ту ставить перед собой политическая партия «5-10». Лидер полиции Геннадий Балашов на встрече с житомирянами рассказал, как можно создать в Украине наиболее приятные податковые условия. Мы выходим к людям со сложной программой, которую надо еще понять и осознать. Именно поэтому мы повесили на свои знамена цифры 5-10, 5%, 5 с продаж и 10% социального. Это все, что мы должны платить государству остальные налоги, пошлины, а также обменные пункты должны уйти в прошлое. За словами Геннадия Балашова, программа его политической силы є водночас и складною, и простою. И саме эта программа позволит украинцам по-справжнему зарабатывать. Это не просто радикальные или там кардинальные Это другое государство. представьте, вы просыпаетесь в честном государстве, где люди перестали врать. Потому что сегодня мы врем все. Деньги в конвертах, обмениваются с рук в руки, то есть никто не соблюдает законы, потому что их невозможно выполнить. Мы можем проснуться вот Одно раз сразу принять этот закон и проснуться в совершенно другом государстве. А потом людей привлечь, чтобы они уже соблюдали простой, понятный, доступный закон. Это делается для абсолютной свободы, чтобы граждане, товары, люди и деньги не терлись об чиновника. Как только мы уберем все эти препоны, разрешительную систему, обменные пункты, чтобы свободно ходила валюта, чтобы западные банки сюда вошли, и откроем границы и дадим людям возможность зарабатывать деньги без участия государства, они сразу начнут богатеть. Печа зустричи с Житомирянами Геннадий Балашов также закликал всех долучать долучатися до його політичної сили.